И? София Силька. Племянница. Скажите, пожалуйста, о ваших впечатлениях о Якутии. Сегодня у вас который день уже в Якутии? Ну, я здесь 4-й день, а девчонки уже 7-й день. Как ваши Впечатления хорошие. Мы в основном находимся в зале. Нас возят на автобусах. Мы тренируем свою программу. И все свои силы, эмоции направлены на чистое выступление, на соревнования. И успех имеется? Да, слава Богу, сегодня мы сделали 5 лент чисто и заняли 3-е место в художественной гимнастике. Пожалуйста, расскажите про опыт. Опыт у меня, я благодарна очень своему опыту, опыт большой, выступления на Европе, на чемпионате Европы, чемпионате мира, Олимпийских играх. Моя карьера складывалась не просто, но удачно. Поэтому я благодарна своим тренерам, благодарна родителям, которые меня вложили свои силы, время. Моей жизнью жили все. Вот. И благодаря этому, наверное, и состоялась эта победа. А сейчас я передаю опыт молодому поколению. Тоже очень хочу, чтобы у них все удалось. А в каком году вы в Олимпиаде? 2000 год, Сидней. Групповые упражнения. И молодое поколение, что, какие комментарии у вас на ваше выступление в детях Азии? Я достаточно хорошо выступила. Хотелось, конечно, победить, но я посмотрела на всех, набралась опыта и надеюсь приехать сюда еще раз и выступить. А сколько лет вы тренируетесь уже? 9 лет. 9 лет. А вам сейчас сколько лет? 12 лет. Хорошо, спасибо большое. И у вас пожелания, возможно, спортсменам Республики Саха-Якутия. Спортсменам я желаю верить в себя, трудиться, слушать своего тренера и родителей, ну и, конечно, быть успешными. А населению республики что вы пожелаете? Здоровья. Население Якутии, живя в таком районе, думаю, оно очень сильное, очень жизнерадостное. И я думаю, что главное иметь свои желания, воплощать их в жизнь, характер и здоровье приложатся, и тогда все удастся. Спасибо большое, удачи. Спасибо. Поздравляем вас с успешным выступлением на играх «Дети Азии». И у нас к вам несколько вопросов. Можете немножко рассказать о себе? Конечно. Меня зовут Катя, как уже известно. Я приехала из Челябинска. Выступаю за Уральский федеральный округ. Мне 15 лет. И занимаюсь художественной гимнастикой. Сколько лет вы занимаетесь? Я занимаюсь 5 лет. На самом деле это очень короткий срок. Но я, когда пришла в художественную гимнастику, была подготовлена, так как до этого занималась бальными танцами. Можно несколько слов о вашей команде? У нас очень дружная команда с девочками, мы познакомились впервые здесь, но уже в первый день общались, как будто знакомы целую вечность. Все очень дружные, очень поддерживали на соревнованиях, было очень приятно с ними общаться. Как вам удалось завоевать личную бронзу? Мы долго готовились, мы старались, делали все, что в наших силах. Конечно же, мне очень помогли наши тренера, Елена Львовна Богатова, Татьяна Михайловна Скобликова, которая меня выводила, Елена Львовна, которая судила. Конечно, без их поддержки я бы вряд ли справилась.
И какие у вас планы на будущее? Какие старты у вас новые ждут? Ну, в дальнейшем у меня ближайшие сборы в Хорватии. Старты уже, я думаю, только на следующий сезон, после того, как освоим или новую программу, или будем усложнять программу, которая у меня сейчас. Но вообще тренироваться, идти вперед, побеждать, открывать новые вершины. Понравились ли вам игры? Да, конечно, игры «Дети Азии» мне очень понравились. Это очень яркие соревнования, красочные. Здесь присутствует не только борьба в том плане, что мы не только соревнуемся в зале, тут очень много развлекательных программ, то есть мы выезжаем на экскурсии и так далее. Также очень хорошие условия предоставлены, замечательный зал, замечательные разминочные площадки. Все на высшем уровне. И что вы бы хотели пожелать спортсменам, которым еще предстоит участвовать? Ну, конечно же, только успехов, побед, чтобы выиграл сильнейший и была честная борьба. Спасибо большое за интервью. Удачи и успехов. Выбирайте здоровый образ жизни.